Неизвестно где ты, какие сейчас интересы. Каждое утро работа и стрессы. Новое утро, чашка эспрессо. Хватит гулять в голове моей, хватит играться с рассудком. Давай договору появляться минимум 20, максимум 30 раз в сутки. Как такое может быть, что тебя забыть? И не могу. Эту тайну нечем крыть. И как убить любовь мою? Как такое может быть, что тебя забыть? И не могу. Эту тайну нечем крыть. И как убить любовь мою? Как такое может быть, что тебя забыть? И не могу. Эту нечем крыть. Как убить любовь мою? Как так может быть, что тебя забыть? И не могу. Нечем крыть. И как убить любовь мою? Холодно, нервы,